Всем доброе утро, друзья мои. Я хочу вам подарить один такой очень нужный ритуал. Называется мешок купчихи. На чем основан этот ритуал? Дело в том, что в стародавние времена купцы знали очень много различных тайн, секретов для того, чтобы привлечь богатство, для того, чтобы смести конкурента. То же самое делают и сегодня. Как говорят, ничего личного, только бизнес, да? Так вот, эти все хитрости помогали купцам вести удачную торговлю. Но призывали иногда в жизнь купца, то есть в жизнь своего мужа, удачу их жены, купчихи. Потому что женщине дано от природы более сильная связь с духами. И ее призыв, ее просьба, ее благословение, которое направляется к мужу, усиливает его удачу. Есть женщины, которые приносят удачу. Когда они уходят из жизни мужчины, то мужчина впадает в депрессию, у мужчины начинаются всякие трудности с деньгами и так далее, и так далее. Потому что эта женщина как денежный талисман. Вот он ее потерял и потерял денежную удачу. Зная этот закон мироздания, купцы часто прибегали к помощи своих жен. Нужно было в мешке положить определенное количество монет. Неважно сколько, разных монет. И поскольку считается, что денежный звук призывает денежную силу, да, то нужно было звенеть этими монетами. Вот так вот. Звенеть этими монетами. И, кстати, видите, вот активизируется обычно энергия, когда призываешь. Вообще денежная сила, она обладает огромной энергией, особенно звон монет, и привлекает деньги. Начитывали кое-что, отдавали своим мужьям. Вот эти мешки купцы носили с собой, возили, если они там плыли по морю и так далее. Считалось, что эти мешки приносили удачу. Они каждый день что-то начитывали, звенели и привлекали тем самым деньги. На чем основан этот ритуал? Этот ритуал основан на поверьях, на традициях торговли того времени, на том, что многие купцы, скажем, вселяли денежного бога, как они говорили, в деньги, в монету, носили с собой заговоренную монету и так далее. То есть это основано вот именно на этих купеческих традициях. Знаете, потом такое выражение, как я это богатство люблю, уважаю. Это говорили купцы, когда видели свое имущество и богатство. Считалось, что надо признаваться своему имуществу в любви. И тогда денежная сила и имущество, и богатство полюбит тебя. Потому что у людей бывает такой момент, когда они чувствуют себя виноватыми, что вот у меня есть, вот, а людям тяжело и так далее, да. Но они никогда не задумываются о том, что, например, им это не просто так дается. Им дается это через жертвы, через трудности, потом они работают, не жалея себя. А там как бы человек ничего не делает, не старается. Вот чтобы убрать вот это тоже, вот это чувство ненужное, которое мешает нам тоже в жизни, понимаете, что вечно как-то вот жалко всех и так далее. Нужно любить свое богатство, имущество, все, что у тебя есть, и тогда оно приумножится. Вот на основе всего этого вышесказанного я создала ритуал. Нужно брать, нужно звенеть этими монетами и читать 6 раз. Я звенеть не буду, потому что мне трудно, тяжело будет и как бы звенеть и читать, поэтому сделайте вы сами. Этот ритуал больше всего предназначен для людей, которые работают на себя, у которых клиентская база, например, они торгуют чем-то там, или что-то делают, или у них что-то заказывают, или, может быть, компьютерные мастера и так далее. То есть люди, которые работают на себя. Но если те, которые работают на ставку, да, скажем так, у них как может быть? У них может быть премия внезапная. Такое возможно. Им тоже можно попробовать, но учтите, что это в основном рассчитано на людей, которые работают. Источник должен быть, откуда эти деньги придут. Иногда мне задают вопрос, у меня пенсия там 7 тысяч, вот если я проведу ритуал, напишу сумму, как там пишется, я, например,
пишу определенную сумму, оно приходит. И вот если я проведу ритуал и напишу вот эту сумму, там, 100 тысяч, а мне откуда оно придет? Из ниоткуда не придет. Ну, может быть, 5 тысяч вам где-то подарят случайно, или там простят долг за электричество. Что-то все равно случится, но такие суммы не придут, потому что источник должен быть, дорогие друзья, с воздуха деньги не падают. То, что я даю вам денежный ритуал, это же не говорит о том, что вы можете просто лежа на диване читать, и деньги из ниоткуда придут. Нет. Но есть момент, когда человек делает, а у него не получается. Вот тогда проводит такой ритуал. И это дело получается, открывается, удача приходит, люди приходят, замечают его. Вот тогда другой вопрос, понимаете меня? Поэтому в основном рассчитывайте, что вот такой ритуал, такого типа, он, если ритуал на удачу, если ритуал на то, чтобы не отказали, чтобы помогли, это другое. Это касается и работы, это касается личных каких-то дел, проблем, в котором Вселенная вам поможет. А денежный ритуал, он должен иметь источник, откуда оно придет. Если хотите найти дополнительную работу, можете провести, найдете. То есть вот в таком смысле. Итак, начнем. Запомнили, да? 6 раз нужно, значит, вот так вот звенеть. Звенять, читать. Можете в сумке возить, можете повесить возле своих дверей, если вы дома работаете. Если ваше рабочее место – это ваш дом. Итак. Купчиха богатая, в делах удачливая, по земле ходит смело, вершит свое торговое дело. Мешок мне передала, в том мешке денежный бог живет. Да в мой кошель все деньги мира зовет. На звон монет слетайся богатство, денежному богу подчинись. Деньги звенят звонко, зовут в мой дом, призывают громко своих дядьев, сватьев, да кумовьев, всю родню, всех братьев до 7 колена. Звенят монеты звонко, будет силу денежную, где денежный бог, туда и деньги идут. Мне богатство несут. Как я это богатство люблю, уважаю, зову, призываю, прошу и получаю. Аминь. Вот этот момент мне особенно понравился. Попробуйте и увидите, как быстро ваши дела будут решаться, если вы, если ваша работа и ваши деньги зависят от клиентской базы, от признания, скажем так, и так далее, да? И в конце, как говорят, пользуясь случаем, хочу передать привет. Да, в конце я хочу сказать спасибо большое, Ян. Вот эта книга, которую ты мне подарила, точнее, книга теней, она сегодня закончилась. То есть вот все эти ритуалы, которые я подарила людям, да, переписала или создала, или... ой, тут воск прилип.